Всем подписчикам моего канала огромный привет. Здравствуйте, дорогие друзья, вы на канале Мое Подворье. Сегодня сюжет у нас на тему «Лечимся народными средствами». Напала на нашу семью напасть. Это простуда. Мучает сухой кашель. Всей семьей мы тут приболели немного. И когда утром просыпаешься, это вообще ужас, что творится в горле и с горлом. Боня, наша красавица. Боня, привет, скажи всем. И на утро, когда просыпаешься, это ужас, что творится в горле, пока чаем все это состояние не разжижишь, не отхаркнется. Очень плохо и очень как-то неприятно. Ну, использовали мы всякие лекарственные препараты, сиропы, ингаляции, таблетки там от кашля всякие, суспензии и так далее. Ничего не помогает. Вот уже неделю, наверное, вот эта зараза, она привязалась и не дает нам покоя, всей семье. Нет ни температуры, ничего, а только вот именно горло и сухой такой очень жесткий кашель. Я вспомнил, как в детстве тоже часто болел бронхитом, и меня постоянно лечила моя бабушка Анна Тимофеевна, светлая ей память. Она лечила меня простым доступным средством, это сосновые почки. Вот сейчас я с моей красавицей Бонитой. Боня, сидеть, молодец. Вот мы с нашей красавицей пошли в лес. Вот смотрите, я живу, вот отсюда мой видно дом, ну метров 200, наверное, от леса. Вон моя крыша моего дома зеленая, синяя и зеленая. Вот зеленая, это мой дом. Метров 200 мы живем от ближнего нашего леса. А если так напрямую через болото, то это совсем рядом. Тут у нас вдоль деревни, вот здесь вот болотистая такая местность, она простирается полностью вдоль всего поселка. Называется она Решетуй. Тут еще когда-то, когда наши деды еще плавали на лодках, была такая достаточно полноводная местность, ловили рыбу тут. Но сейчас это все как бы высохло, остался небольшой ручей. Я в свою молодость еще помню, как мы тут с ребятишками бегали, вброд переходили этот Решетуй. Достаточно тоже было воды, но сейчас не знаю, не пытался, не пробовал, не входил. Ну, воды мало. Косят сено тут, кто держит скотину. И вот тут рядышком у нас лес. Лес у нас бор. Ну, березовый есть лес, конечно. Но в основном сосновый. Вот такой он красивый. Вот наша ручеек. А пошел я вот сюда вот. Вот тут есть небольшой мелкий подлесок сосновый. И там мы будем с нашей красавицей, да, Бонита? С нашей красавицей будем собирать сосновые почки. Очень супер классное средство, проверенное уже неоднократно. Боня, иди погуляй. Иди погуляй. Иди гуляй. Проверено неоднократно. Сразу вот после нескольких приемов данного чая, ну или как настойки, да, ее завариваешь. Небольшую горсть этих почек завариваешь. Несколько глотков, и так периодически это нужно попивать. Ну и в принципе через какой-то небольшой промежуток времени, буквально на следующий день, начинается все хорошенько отхаркиваться. Пойдем.
Пойдем. Дурашка. Так, ну вот. Вечером, когда обратно придем из леса, обязательно осмотрим себя на предмет клещей, потому что клещей в нашей местности очень немало. Прошлый год я парочку ловил, но вовремя заметил, и как бы все обошлось. И надо будет Бонифация нашего тоже осмотреть, чтобы ему плохо не было, а то это тоже чревато. Так. Так, ну вот давайте пойдем, наверное, вот к этим сосеночкам. К этим сосеночкам и будем собирать почки. Кстати, как раз время выбрал я для сбора самое оптимальное. Я еще как бы не знал, уже думал поздновато, но на самом деле самое то. Вот посмотрите, почка для наилучшей своей эффективности должна быть вот примерно такого плана. Она не должна быть переросшая, она сейчас мяконькая. И самая как бы полезная в своих лечебных свойствах. Потом после нее получаются крупянки, и тоже их как-то бабушки собирают, тоже для чего-то используют как бы. Ну вот мы сейчас будем собирать. Наберу побольше, заготовим на зиму, и потом будем лечиться от всевозможных простудных недугов. Очень хорошо помогает. Вот данные почки, они лечат и бронхит, и даже туберкулез, насколько я знаю. То есть, ну, все легочные заболевания это 100% вылечивает с огромной эффективностью. Просто. Ну что, давайте собирать будем. Вот я взял пакетик для данной процедуры. Так. Вот таким образом обрываем почечки. Почки это, кстати, это вот продолжение сосновой ветки. Потом из них образуется вот такая лапка. Вот такая лапка. Это вот этот узел, это и есть вот эти прошлогодние почки. То есть сосна растет за счет вот этих образований. Ой, кого-то наша Боня нашла. Боня! Боня! Ты что там нашла, а? Вот зараза. Что-то нашла и упорно ест. Блин, какой бы гадости не наелась. Боня! Ну-ка перестань, а! Жулька. Выросла, блин, здоровенная, уже справляться с ней тяжеловато становится. Она тянет как бульдозер. Как бульдозер наша Боня тянет. Выросла девочка большая уже. 5 месяцев нам. Воспитываю потихонечку ее. Так, пойдемте к следующей веточке. Вот очень самые. Вот уже крупяночка начинает образоваться. После этой крупянки уже вылазят иголки. Вот это почки для иголок. Из них потом появляются иголки, и как бы уже она становится жесткая и непригодная для употребления. А вот эти вот они мяконькие и очень даже приятные на вкус. По крайней мере, мне нравится. Вот в детстве меня бабушка постоянно к ней ходил. Приду в гости, если простывшая, она меня напаивает вот этим отваром. Это просто заливается кипятком, настаивается 2-3 часа, и как бы все нормально. Ну, вот так вот и будем сейчас собирать. Конечно, так быстро не наберешь необходимое количество.
Потихоньку заодно прогуляю нашу Бонифацию. Она у нас засиделась вечером. По полчасика мы с ней, конечно, гуляем, но такого раздолья она не получает. Конечно, это кощунственно. Немножко, конечно, нарушаем структуру самого, как бы, качественного развития дерева. Ну, я же не обрываю полную, я там все полную елку. 2-3 веточки оборвал, пошел к следующей. То есть стараюсь максимально снизить как бы ущерб для дерева. Так, ну вот, ребята, в принципе я уже набрал достаточно для того, чтобы, ну, вот этот год как бы не нуждаться вот у меня пакетики, чтобы не нуждаться в данном виде лекарственного средства, природного, народного и очень действенного. До следующего года, я надеюсь, нам хватит. Болеть мы не собираемся сильно часто. Так, вот тут еще веточку сорву. И все, на этом хватит. Так что вот, дорогие друзья, все, кто простудился в данный момент времени, сейчас еще не поздно, вот еще осталось где-то примерно неделька, и вот эти почки, они уже начнут перерастать и будут не очень пригодны для заваривания и употребления. Они будут уже горькие, горчить. А сейчас вот она молочная пока почка, она очень-очень эффективная. Поэтому садитесь в автомобиль, езжайте в ближайший сосновый лес, наберите почек и заваривайте как чай, и пейте, и лечитесь. И будьте здоровы. Желаю вам всего наилучшего. Бонифация наша тоже желает вам добра и счастья. И всего хорошего. На этом я данный сюжет заканчиваю. Подписывайтесь на мой канал, пишите комментарии, ставьте лайки. Всем до новых встреч. Пока-пока. На, апорт. Хе-хе-хе. Холодно. Ну чё ты, моя хорошая. На, конфетка. На, садись, сидеть. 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 Молодец, хорошо.